Залез какой-нибудь. Видите, вытащи. Пиздец какой-то. Сейчас я тебе подам. Сейчас, подожди, я подведу. Неужто палки? Ой, какая это крупнейшая рыба. Ой, как она водит. Ой, как она водит. Слушай, это палтус. Красивый. Палтус курильский. Поймал рыбу. Есть, поймал рыбу. Все сюда. Все сюда. Быстрее, быстрее, друзья. Смотрите, какой палтус курильский. Палтус курильский поймал на кота. На собаку, видите? Не, на собаку, говорят, поймал. И мухи на нее уже прилетели. Какие? Вот она, большая муха. С Фукусимы приплыла. Вот что она пасть открыла. Посмотрите в ее дышит пасть. Дышит она, ёпта. А, она, оказывается, пастью дышит. Вон оно что. Рыбка. Открой рот. Что ты не открываешь рот? Слушай. Бычок. Он, говорят, хрюкает. Только надо его потрогать за что-то. А за что? Пузико почесать. А, пузико почесать. Не, я боюсь. Иваныч, я боюсь ему пузико чесать. Он, говорят, когда ему пузо... Калифан, блядь, нахуй. Слышь, говорят, когда... Хороший, хороший. Слышь, что попался, Иваныч, блядь, только? Говорят, он, говорит, хрюкает, когда пузо чешет. Почеши ему пузо. О, видишь, ебальник расширяет. Хорошо ему, блядь. Не, рот, а не ебальник. Чего? О, видишь? О, хрюкает. Какой хороший. Слушай, интересно, он нас любит, нет? Да он думает, это хуя знает чего. А что у тебя тут за это стоп-сигнал? А? Это нос. Нос ты нюхай. Нос такой у него. Нюхай. Слушай, а вот зачем ему рога на ушах? А? Чтобы лучше слышать вас, блядь. Да? Бычок, ну хрюкни. Для прессы. Да его надо это, ты его потереби, он расшевелится. Ну-ка. Надо лески привязать туда, это его. Эй, блядь. У-у-у, какой хрюкальник. Токарный станок. Слушай, ездит туда. Это хрюкальник, ой-ой-ой. Потешите ему за яйца, пощекотите. О, слушай, красиво прыгает. Надо его выпустить. Как? Куда? Зачем? А он уже сел, не отойдет. Надо ничего выпускать. Мы лучше нахуй на наживу, нахуй мне его выпускать. Так, слушай, а может мы из него сделаем чучело для музея? Ага. Знаешь, у нас сколько кают у вас? Чучел на судне, блядь. Потом уже чучело делать. Музей сначала открыть, а то из-за музея чучело делаем, а музей еще не открыли. Надо ничего. Бедненькая рыбка. Лежит, дрыгается. Чё ты замолчала? Рыба. Рыба. Дрыгнись. Вы не подумайте, я не сволочь безжалостная. Мне её жалко, конечно, и слеза у меня на глазе. Но она попалась. Судьба её такая. Теперь её съедят. Волки голодные. Я имею в виду матросы.